Владимир Колокольцев представил личному составу своего заместителя. Им стал генерал-лейтенант полиции Андрей Храпов. Службу в системе МВД России он начал более 30 лет назад. После окончания ведомственного вуза работал оперуполномоченным в одном из муниципальных округов Москвы. Затем на протяжении почти 2 десятилетий деятельность Андрея Ивановича была связана с управлением уголовного розыска столичного главка. И именно там проходило профессиональное становление, нарабатывался практический и управленческий опыт. В зоне его ответственности были раскрытие тяжких преступлений против личности. Позже, являясь заместителем начальника Главного управления уголовного розыска МВД России, вел линию борьбы с организованной преступностью. С 2016 года, после ликвидации Федеральной службы по контролю за оборотом наркотиков и передачи ее функций министерству, возглавлял профильный главк. В новой должности Андрей Иванович остается его куратором и продолжит заниматься вопросами реализации антинаркотической политики. Здесь много еще предстоит сделать, в том числе по совершенствованию законодательства. Андрей Храпов сменил на посту Михаила Ванечкина, который проработал в должности заместителя министра более 9 лет. Пользуясь случаем, также выражаю искреннюю благодарность Михаилу Георгиевичу Ванечкину за многолетний добросовестный труд, большой вклад в укрепление законности и правопорядка в стране. Хочу ему пожелать благополучия, здоровья, активного участия в ветеранском движении, активной передачи своего огромного опыта, накопленного за годы службы более молодым сотрудникам, более молодым руководителям. И мы все должны прекрасно понимать, за все те годы, которые Михаил Георгиевич проработал в органах внутренних дел, сколько за его спиной бессонных ночей, сколько сотен, а я даже не побоюсь этой цифры, сколько тысяч раскрытых тяжких и особо тяжких преступлениях. И тот огромный опыт, накопленный на пути его становления в должности высокого руководителя, он, конечно, будет востребован нами, нашими подчиненными, нашими сотрудниками. И в любом случае мы рассчитываем на его активное участие в жизни министерства. Хочу сказать, что понимание, как должен работать в современных условиях криминальный блок, есть. Действительно, ситуация современная непростая, много новых вызовов, с которыми приходится сталкиваться. Тем не менее, вот 8 лет уже работая в криминальном блоке центрального аппарата показывает, что в целом и сотрудники, и руководители готовы к этим вызовам, понимают, в какую сторону нужно развиваться для того, чтобы адекватно реагировать на эти угрозы. Владимир Колокольцев поздравил нового заместителя с высоким назначением и пожелал ему успехов на ответственном посту.